Ну что, народ, всем здорово. Вот мы снова на реке. С кайфом. Удочки уже стоят, палаточки стоят. Сегодня мы бандой. Я, Саня и Димас. Вечером к нам подтянется Витек. Мы чисто мужской компанией. Спиннинги, доночки. Отдыхаем. Всего выбрались на одни выходные. Завтра уже вечерком домой. Надеюсь, рыбалка получится кайфовый. Отдохнем, поймаем какую-то рыбу, приготовим что-нибудь вкусное покушать. Так, замешиваем прикормочку. Всыпаю сюда все остатки, какие у меня тут оставались с предыдущих рыбалок. Есть вообще какая-то зеленая. Пока ее не будем добавлять. И крупная фракция. И немножко пшена. Бешеная смесь получилась. Пахнет печенюшками с кукурузой. Только кинул. Вот, Саня, рабочий тейлспиннер. Красота. Красава. Все. Ну, отпустим напильничек. Да, Спасибо за поклевку, брат. На счастье. Давай, пошел, есть малька. Ну вот, пацаны, я же говорил, рыбалка будет. 3 заброса, одна рыба. Все, Саня пошел в кураж. Здрасте. Сейчас первый сразу в кусты на отрыв. Организовываем завтрак. Колбаска подходит срок годности. Решили ее всю бахнуть прямо на сковородку. Сейчас обжарим с 2 сторон. Яичек поджарим, будем кушать вкусно. Саня, Санек, Александр. Димка гирлянду перевешали. Удочки, донки закинули. Все, сейчас быстренько завтракаем и летим уже ловить щук, судаков, окуней. Кошмарить будем, но. Или не будем. Но, по крайней мере, донки ни разу не брякнули. Стоят уже минут 20. Мужицкий рыболовный завтрак. Прекраснейшие вкусные яички. С колбаской сейчас мы как замесим. Ну что, Сань, сидит? Сидит. Ну ты нахрапом не тащи тогда, по удовольствию получи. Ну я тоже не вижу, чтобы у тебя спиннинг дергался. Нет, кто-то есть. Небольшой подлещичек попался, Санька. Или густера, кто это. Вроде подлещик. Неплохой размер, в садочек. Саня, поздравляю тебя! Очки никто не взял, да? Да. Знаешь, как солнце люблю.
Ой, это дерево. О, идеально. Так, ну чё, время там уже пару часов на воде. Пока что все забросы как в унитаз. Никакого клёва от слова совсем. Пока что только отрывы. Пару человек проезжали, спрашивали. Тоже, короче, пустота. Так что сегодня то, что мне попался с утра судачок там какой-то мелкий, это еще, походу, чудо какое-то произошло. Ну вот сейчас стали на похожую, на перспективную точку. Вот здесь вот идет поворот реки. И здесь такая отмель ударяется в остров. Мы решили немножко отойти в сторонку и попробовать побросать. Вот сейчас. Лех, левее потом попробуй побросать. Вот возле лодки стал отбивать классно. Как будто клюет. Нет, прям чувствуется все, пум-пум-пум, хорошо по времени падает качественно, но это под лодкой. То есть, короче, Сколько ты дал, 20? 16, по-моему, там стоит. И мне кажется, это много. В общем, мы с ребятами постояли на этой точке, побросали. Пока ничего не получается. Ребята тоже подплывали, тоже пусто. Поклевок нету. Пойдем сейчас еще на одну точку и в лагерь обедать. Да ну! Нет, это была поклевка. Это было коряга. Всего. Я вот вспомнил. Мне кажется, ты успели. Хорошо. Да. Да погнали уже, похавай. И поплывем в ту сторону в следующий раз, подальше. И оба берега попробуем цеплять. Мне вот так вот видится это. Я вам на гитарке поиграю, пока вы готовить будете. Так, ну вот мы выплыли на берег. Поклевок, короче, внятных, хороших точно не было. Ледонки тоже пустые. Обед, перерыв, отдых. Приплыли сейчас в лагерь, тут коровы ходят. Я им на гитаре сыграл, они ушли, мне, видать, не понравилось. Ну, в общем, будем сейчас готовить обед, отдыхать, кайфовать. Так, ну мы, короче, наметили на обед борщ. Баночки с заготовками борща. Сейчас картошку маленько подсварим, потом туда тушеночки для бульончика. И все, и сверху вот эти пару баночек борща. Сейчас с салом, с лучком, с зеленью. Вай, песня будет, короче. Картоха молодая, даже чистить ее не стал. Так, помыл, просто порезал. Пойдет сейчас. Борщец похлебаем. У нас, короче, здесь все сопутствующие есть к борщу. И сальце, и лучок, и 50 грамм можно налить. И огурчик соленый. Давай, какая песня там за столом? У нас нашествие коней. О, парни, может вы уйдете? Мы это место с утра заняли.
Пошла. Лесом, лесом. Туда. Кивает, кивает. Давай. Давай, давай, давай. Пошла, пошла, пошла. Иди давай, вон туда иди. Иди давай. Давай. Салам алейкум. Они трое тебе покивали. Вон почему. За корягу зацепил. И рыбку поймал. Ну, в целом, неплохой. Ну, маловат, конечно. Мужики пока прилегли отдохнуть. Пока есть время, я поеду попробую нашу береговую зону с лодки бросать. Так буду на якоре спускаться вниз по течению и прокидывать точки перспективные. Может, получится кого подловить. Солнышко спряталось, может, клев начался. Буду пробовать. Вот такой вот рачок в фиолетовом цвете, 10 грамм грузик чебурашку. Будем пробовать жиговать. Так, вторая точка. Вес я так и не уменьшил. Надо уменьшаться. Вот такой вот спиннербейтик поставил сейчас. Пробовал на рака, на фиолетового, на такой спиннербейт. Минут 10 побросал. Все впустую. Третья точка. Так, я там увидел активность рыбы. Спускаюсь-ка я туда и на якоре. Продолжаем попытки поймать хоть что-то. Что-то все попытки какие-то у меня безуспешные. Прям сегодня как-то с клевом плохо. Ладно, будем искать, подбирать дальше ключик. Вес идеально подобрал. Прям вот 2 секундочки падает. Отыгрывает хорошо, прям руку чувствуется. Ну, поклевок что-то как не было, так и нет. Нехилые такие тучки собираются. Может, с этим дело, что клёва нет. Может, погода меняется что-то. Ну, клев кардинально как отрезало. Несколько поклевок, и все такие поклевки каких-то детей, а не рыб. Ну, все это ерунда. Отдых у нас просто волшебный. Кайфуем, отдыхаем. Вон парни спать легли. Я вот сейчас думаю, не зря ли я вообще поплыл. Может, надо было тоже отдыхать лечь. А не вот это вот все. Но мне интересно, мне хочется поймать. Я не верю, что такого не может быть, что здесь рыбы нет. Она здесь 100% есть. И я ее даже ловил тут не так давно.
Какой-то узелочек на шнуре завязался. Мешает забросу. Не могу добросить, куда мне надо. О, теперь шнур выбросил, но попал в ветки. Как замечательно и прекрасно это. Оторвал шнура метров 15, наверное, если не 20. Но, похоже, он порвался как раз по тому узелку, который мне мешал делать заброс. Поэтому я не сильно расстроен. Потерял, правда, одного рака. Не страшно. А вот и дождик. А вот и дождик. Здравствуйте. Да, вблизи города, конечно, с этой вот покатушками, особенно в выходные дни, это совсем не тот отдых. Поэтому люди и уезжают далеко за город. А многие спрашивают, зачем далеко ехать, если все рядом. Вот для этого, чтобы быть максимально в одиночестве, а не вот эти вот покатушки туда-сюда, волна мутная, все грязная, вода это под берегом. Так что вот, делайте выводы, люди. Кто хочет прям уединения, надо уезжать подальше. Если это вас устраивает такой отдых, то можно это все делать недалеко от города. Тоже рядышком. Чик. Чик. Все. Перезабросился. Теперь будем ждать. Вот на этой пока перезабрасывал, что-то дернул один раз уже. Чик-чик-чик, поклевочка. Да нет, это кто-то подсел, по-моему. Да нет, походу. О, так это холостые все. Это ж кто ж так дергает, неприятно. Чили. Так, набрал сейчас Витюха, он уже в пути в дороге мчится, голодный. Разожгли мангал, жарим сейчас курочку на мангальчике, свинину, наверное, пожарим еще. Ждем Виктора, нарезаем салатики, накрываем поляну, кормим парнягу и, может, выскочим еще на вечерку. Нам нужно мясо. О, давай вот здесь. Давай. Плюс здесь. Да, вот такими стейками. Смотри, какая мраморная свинья. Вообще я ее резал, она такая молочная прям. Я снова маленький, солнце яркое, мама опять сильнее всех в мире. Я снова боюсь собак и оставаться один в квартире. А деревья такие большие, незнакомые плохие слова, поиграем в прятки. Не как раньше по пояс трава, это я не достаю до пола ногами. Или пол до моих ног не достает те, кого я считал врагами. Просто делают мед, это я. Только дети трясут головами. Не узнали меня, говорят, что не смогут помочь. Я стал сильнее, и теперь я не лягу к маме. Но чудовища не пришли, я прождал их целую ночь. Ловили на спиннинг мы порядка, наверное, часов 3-4 сегодня с утра. Поклевок было 1 или 2 невнятные. Одна у меня поклевка была здесь с берега, когда мы только пришли, начали закидывать, судачок попался маленький. Все остальное ловили только на донку. На донку, короче, идет обычный подлещик, размер грамм 250 буквально. Все это сидит в садке ради интереса. Витька у нас приедет, он любитель забирать всю эту рыбу. Сейчас жарим стейки, ждем Витька и, может быть, еще вечером выберемся порыбачить. Вот он, Витюха, наш слон примчал. Звезда наш. Кошмарить лещей местных.
Здравствуйте, Виктор. Здравствуйте, Алексей. Ну, вот такие вот пироги у нас. С котятками. Все, приятного нам аппетита. Там еще курочка подходит. Сейчас курочку сразу завалим. За все или в одежде тихо плакать, тихо плакать. Когда устанешь, приходи, приходи, приходи на кухне, в бережных и нежных хрущевках, рассыпанная соль на клеенке, хранилище надежда подонка, оконная глубоко обсохла, все могло быть неплохо. Все могло быть неплохо, все могло быть. Радостные дни твои, радостные дни твои. Времени вагон жить, обувь не снимай, спать и расходиться по своим палатам. Здесь за все и в одежде тихо плакать, безнадежно. Когда устанешь, приходи, приходи, приходи на кухне, в бережных и нежных хрущевках, хранилище надежда подонка, рассыпанная соль на клеенке, окна глубоко отсохла. Все могло быть неплохо, все могло быть неплохо. Все могло быть на этих кухнях. Радостные дни твои, радостные дни твои, радостные дни твои. Времени вагон жить, обувь не снимая, спать и расходиться по своим палатам. Наварили мы ухи. Сейчас лепешечку поджарили, ухи наварили. Сейчас еще один финальный вот рыбки наварили. Короче, сейчас ужинаем и уже будем отдыхать, ложиться. Подводить этот день к концу, к своему финалу. К сожалению, по рыбе сегодня по хищной вообще глухо. Ну, наловили какой-то бели, вон сейчас ее всю сварили. Есть ее, конечно, невозможно, она костлявая до ужаса. Ну, бульончик сварили, ухи сварили, так мяско есть под прикуску. Все, приятного нам аппетита. Всем приветик, доброе утро. Мы проснулись, маленько прибрались тут сейчас в лагере. Поставили водичку, сейчас погреем, попьем чайку. Позавтракаем что-нибудь таким простеньким, легеньким, быстро. И все, и на воду. Пробовать отрабатывать вчерашний день по хищнику. Надеюсь, сегодня будет клев, потому что погода изменилась. Поднялся, есть небольшой ветер. Небо затянуло. То есть все это выглядит пасмурная погода, как раз как любит хищник. Надеюсь, сегодня будет результат по хищнику.
Вот он, этот Витя, короче, который забыл нам, точнее не забыл, а купил пачку поводков. Покажи свое лицо. Бесстыжие. Покажись. Буду я показывать. 5 поводков на 3 спиннинга в коряжник. Выплыли сейчас, я забыл телефон. И вот на одной точке остановились по дороге, ну давай попробуем прокидать. И оторвали 2 поводка. Осталось 3. И спиннинга 3. То есть права на обрыв у нас не осталось. Да ведь? Да, Леш. Так, что мы будем цеплять? Силикон, офсетничек, чтобы нам все это дело не отрывать. У нас поводок остался один. У тебя привязанный, да? Да. Дежурный поводочек остался один, видите? Один. Да. А ты что, мне птиц? Мне его. Ну ты будешь без поводка рыбачить. Давай, Витя, по одной коробочке. Воблеры. Нет. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. А Димасу поставим даггера. Попробуем. Так, что тебе под него офсетник надо? Крючки вот эти вот. А это остатки, короче, этих хохлядских крючков, этих фанатик. Такие крючки были кайфовые. Он тонкий, короче. У него ушко широкое. И вот здесь вот борода такая, загиб. Когда на него рыбачишь, во-первых, сходов меньше. Он тоненький, рыбу пробивает хорошо. И если ты его зацепил, и у тебя нормальный шнур, его можно разогнуть, и он отцепится. Так, вес. Ладно, давай с весом на точке определимся. Это 3-й заброс. Пока я умудряюсь сквозь палки проводить все это дело. Что делать в случае, если вот так вот размаслала приманку от офсетника? Берем обычную зажигалку, вот так вот плавим ее и запаиваем, получается. Чик-чик-чик-чик. Все. Попробуем вот такую вот совамурку. Так. Под нее нет офсета ведь. Тут я уже сам сижу, перебираю, столько времени не могу ничего выбрать. А ставить одинаковые не надо ведь. Это бред. Надо ставить разные, пробовать пролавливать. Была мысль еще такая. Поставить поролон на офсетнике. Короче, пролазили мы по всяким интересным местам. Покидали кучу приманок, переодевали, ставили. Короче, все виды, какие есть. Весь чемодан перепробовали по всяким разным точкам перспективным. 0 отзывов, вообще никакой поклевки. Одна у меня там был удар. Но опять же, удар такой мимо. Никаких ни порезов, ничего не было. А потом что мы? Решили прогуляться в сторону лагеря на троллинг. Вот пру сейчас с удочкой в руке. Витюня на моторе. Дима сзади чилит. Сейчас пробуем, короче. Ну, прошли мимо мужики тоже с 2 удочками, тоже на троллинг гуляют. Говорят, тишина.
Вон она хорошая. Судачок, по-моему. Нет. Щука, по-моему. Да ты моя хорошая. Есть. Есть улов. Есть щучка первая. Давай на берег прямым ходом. Вот такая вот Клара Захаровна маленькая. Ну, кило 200. Приехали мои курочки. Иди скорее сюда. Смотри, какую щуку поймал. Только что. О, папа, знаешь, что Астуня, вот у бабы. Здорово, Михалыч. Здорово, это щука, что Это щука, да? Жена за штурвалом. Так, зацепили мы с Витьком еще одну щучку. Камеру включить не получилось. Все резко, все спонтанно. Короче, ребята вроде с берега там что-то подсняли. Как раз напротив нашего лагеря щучка попалась. С клевом, короче, беда. Даже вот она вот клюнула. Сопротивление. Я сперва думал, я ветку вообще тащу. Какой-то зацеп, там что-то из этой серии. Ну нет. Все-таки рыба. Первая щука хотя бы сопротивлялась, там, головой билась там туда-сюда. А это что-то совсем, как ботинок. Вот она, килька, кальмар. Щука. О, давай дружить. Мне зубы острые. Так, ну чё, мы с Витьком вернулись, короче, после вот этой всей троллинговой истории. Больше рыбы не было. Пошел дождь, поднялся ветер, началась волна, стемнело. Надо, короче, будем, наверное, манаточки потихоньку собирать и выдвигаться в сторону дома. Жена там нажарила яичек с сосисками, сейчас перекусим. Они тут рыбу ловили какую-то, пока мы с Витькой там катались. Ну, в общем, как-то так. 2 щуки, какие-то подлещики, чебаки. В целом рыбалка хорошая, рыбалка состоялась. О, Лариса, он довольна. Что ты хочешь сказать? Ничего не хочу сказать. Пойдем корму.